Hyundai AX35. Двигатель G4KD. Куплен в автосалоне. Пробег 150 тысяч километров. Значит, в моторе стук. Смотрим состояние цепи. Хозяин попросил посмотреть цепь. Но явно это не цепь, хотя звук отдается со стороны цепи. Проблема, значит, этих моторов постоянные задиры. Но хозяин попросил просто снять цепь. Он бы как купил уже новую цепь, надеется, что это цепь. Сейчас будем снимать переднюю крышку и посмотрим. Хотя визуальная цепь отличная вообще. Натяжка и нет выработки. Сняли переднюю крышку. Смотрим по состоянию. Состояние двигателя просто идеальное. То есть что под клапанной крышкой, что под передней крышкой. Валы тоже в нормальном состоянии. Нет никаких задиров на валах. Планки, успокоители все на месте. Фазовращатели на месте. Ну, то есть двигатель как новый практически. Герметик родной. Крышка не вскрывалась передняя ни разу. По натяжителю цепи. Натяжитель у нас, значит, выстрелил на 4 зуба. Говорит о том, что цепь еще хорошая, не растянутая. Сейчас посмотрим. Не посмотрим, а будем, наверное, вскрывать ГБЦ и поддон. Хозяин просит вскрыть в первую очередь поддон. Открыли маленький поддон. Большой еще не снимали. Осевой люфт коленовала присутствует. И приличный. Сейчас будем снимать большой поддон, смотреть, что там с полукольцами и так далее. На поддоне у нас на основном видна потертость. Что терло, непонятно. По двигателю ничего не нашли. Маленький поддончик у нас снимался, так как герметик уже Виктор Рейнс наложен по всей плоскости. И коленовал у нас сняли полукольца. Имеет осевой люфт. Кольца у нас изношены. Сейчас вот покажу. Вот одно переднее не очень, которое в передней части было двигателя, а которое в задней части его стерло. Будем пробовать менять кольца другие. Ремонтных колец на эту машину нет, не продаются. Почему такой большой люфт, непонятно пока. Сразу будем снимать ГБЦ, посмотрим на задиры, цилиндры, проверим. И течет прокладка под ГБЦ сзади, под коллектором. Прокладка ГБЦ. Вот, сразу поменяем прокладку и посмотрим состояние цилиндров. Сняли ГБЦ с Hyundai, значит, по прокладке пока не видно пробоев. Сейчас снимем прокладку ГБЦ. Нагар на клапанах черный. Ну, пока еще не рассматривали. Так, что у нас по блоку? По блоку у нас полная беда. Значит, по блоку у нас 4-й офигительный задир на цилиндрах. Это все на пробеге 150 тысяч, если на родной. Вот он. В первом цилиндре задир. Второй, третий, сейчас посмотрим. Второй, третий цилиндр. То же самое в третьем. То же самое. Большие задрало. Непонятно, короче. Ну, люфт на поршнях небольшой. Но нагар сильный, очень черные поршня. Все. Вот они.
Так что снимаем двигатель. Одноразовые машины. Разобрали двигатель с Hyundai. Значит, поршня показываю. Подраны все. Очень глубокие задиры. Сейчас фокусируется. Вот они. Ну, в общем, на всех поршнях задиры. Никакие маслофорсунки мы ставить ничего сюда не будем. Значит, хозяин стал расточить блок. Там или гильзовать, что получится, не знаю. По поршням, соответственно, другие поршни ставим. Вкладыши я вот привязал. Вкладыши он сказал не менять. Я ему сказал, что вкладыши лучше бы, конечно, поменять. Но он сказал, вкладыши менять не будем. Они, конечно, так более-менее относительно нормальные. Таких прям задиров глубоких нет на них. Но на некоторых есть мелкие такие царапинки. Вот, все это сказал помыть и поставить назад. Значит, меняться будет только поршневая группа с кольцами, росточка блока и все. ГБЦ также сказал не трогать. Я говорю, давай поменяем колпачки маслосъемные и сделаем притирку клапанов. Он сказал, не нужно. Ну и цепь ГРМ, соответственно, новая будет. Цепь он сказал по-любому менять. Машину сказал, буду оставлять себе. Вот. Но я бы для себя, конечно, поменял бы все. Тут уже цена вопроса как бы остается за укладышами и за маслосъемными колпачками. Мелочевка, в общем. Вот такие дела. Привезли блок с росточки на Кию. Значит, расточили. Гильзовать здесь ничего не стали. Вот, просто расточили. Купили новую поршневую. Если кому интересно. Вот такой вот фирмы. Под 0,50. Кольца у нас вот такие, хюндаевские, тоже 0,50. Так, шатун я уже один снял. Сейчас будем, значит, и поршень старый вот он снял. Поршень весь в нагаре, как я говорил, маслосъемный залегший. Сейчас будем запрессовывать сюда новые вот эти поршни и собирать блок. Установили поршневую на двигатель. В общем, низ собран. Здесь сейчас будем вставлять низ в машину. Потом будем ставить уже ГБЦ на место. Вот. Блок помыт. Чтоб не писали там гадости. Он просто такой алюминий. У него окислился. Блок полностью вымот начисто. Вот такие поршеньки. Установили двигатель. Установили новую цепь, планки и натяжитель. Собрали двигатель на Hyundai. Значит, что у нас по замене получилось? Поршневая группа на 0,50 с пальцами, ну, соответственно, также кольца поршневые. Прокладка ГБЦ. Естественно, прокладка выпуска. Цепь. Планка успокоителя. Планка натяжителя. И сам натяжитель. Ну и также просто два сальника перед-зад. Все. Остальное хозяин не менял. Сейчас будем пробовать запуск. Так, залили масло антифриз. Делаем пробный запуск. Так. Пробег у нас 145 тысяч километров.
Температура 12 градусов. Завелась отлично. Сейчас проверим на стук. Ну, стук был не сразу, вот после где-то минуты работы двигателя на холодную. Горячий стучал всегда. Сейчас подождем с минутку и посмотрим. Штатная работа двигателя, за исключением тикания форсунок. Все, машинка готова, отдаем владельцу. Так, ребят, ну что про эти моторы скажем? Мотор, значит, G4KD. С одной стороны хороший, с другой стороны он, конечно, широко применялся. Kia Hyundai, объем 2 литра. Но заметно испортил репутацию вообще этим шумом, особенно на вторичном рынке. Того, что эти шумы начинают проявляться при 100 тысяч километров. Ну, у кого чуть больше, у кого чуть раньше. И причем массово. И то есть, если смотреть там по бензину или в зависимости от климата, то тоже там из разных климатических зон люди переписывались раньше, и причина была одна и та же. Независимо от эксплуатации, от бензина, от перепада температур. В общем, непонятная проблема. Как бы в 2017 году добавили маслофорсунки они туда. Но пока еще вроде как результатов таких не было. Может, еще не достигли километража, может, действительно проблема ушла. Мотор этот вообще как появился? Значит, совместный мотор корейцы разработали с японцами, с Mitsubishi и Chrysler. И, ну, как бы там говорят, что корейцы большую часть работы своей туда добавили. И поэтому стали применяться у них как мотор под индексом 4GKD. А у японцев точно такой же мотор, только получил индекс 4B11. Моторы абсолютно одинаковые. Вот, также применялся там на Mitsubishi, Outlander, ASX и так далее. Почему задирает 4GKD? Да, и вообще в этих моторах полная мощность двигателя 165 лошадиных сил. Это просто придушили под налоги в Россию вот эти моторы. Также можно его чипануть опять до 165 лошадиных сил. Так, что еще возможно в этих моторах? Как бы были опять такие версии, что это технологическое упрощение, то есть экономия на материалах. Как бы моторы считаются уже одноразовыми, и идет полная экономия на материалах. Даже в процессе выпуска они коленовал изменили свой, убрали балансиры, удешевили, ну и материалы, соответственно, стали другие туда использовать. Но опять же, это все под сомнением, как балансиры связаны с системой смазки. Ну, может, там не только на балансирах было упрощение, может, там упрощение было на материалах и самого блока, и также поршневой группы полностью. И, кстати, такие же моторы с одним фазовращателем, как вот ставили на седаны на класс, там задиров меньше обнаружилось в моторах, то есть чем с двумя фазовращателями. Почему, неизвестно. Катализаторы в этих моторах отпадают точно, потому что в 1.6 катализатор расположен прям в выпускном тракте, а в выпускном, вернее, в 2-литровом он стоит очень-очень далеко. Вероятность попадания в двигатель очень мала в этих двигателях, то есть это отпадает точно. Дальше, если он развалится, он-то не попадет. Вот. И как бы еще были версии просчеты в конструкции. То есть там говорили, что система смазки у него неудачная, масляные каналы тонкие, насос непроизводительный, вернее.
Вот, там даже подключали манометры к нему, слабое давление. Масло плохо проходит по каналам. Ну, вообще рекомендуется у этого мотора масло 5,20. А официалы вообще лили 5,30, 5,40. Как бы тоже это роль играет, конечно. В общем, все это время корейцы, конечно, не пытались бороться с этими моторами. Как выпускали они, так их и выпускали. От начала до конца. То есть, только вот говорю, в 17 году, в 18, наверное, в 17 маслофорсунки туда врезали. Но все-таки прислушались. Молодцы. По гарантии там кому-то меняли блоки, кому-то не меняли, короче. Как только эти машины пошли выпускаться серийно. А так, в принципе, рекомендации вообще, конечно, есть для этих моторов, если он еще не стучит. Какие рекомендации? Ну, первое. Интервал замены масла 7-8 тысяч обязательно. Ну, я думаю, что 5,20, если положено у него, значит 5,20 надо и заливать. Ну, естественно, там, наверное, на пробеге 200 тысяч, там можно 5,30 заливать, или там 300 тысяч пробег. На малых пробегах 5,20, потому что система смазки, если у него плохая, то лучше лить 5,20. Вот. Прогрев опять двигателя в зимний период. Опять же, если система смазки плохая, то лучше прогревать его хорошо до начала движения. Нагрузки не давать на холодный мотор ни в коем разе. Ну и вообще нагрузки, наверное, не давать, я думаю, на длительное время. Независимо там, ну как говорится, отжигать на нем. То есть, ну, с спокойной ездой ездить. Не давать ему там джазу. Вот. И, наверное, в сильные морозы вообще его без причин лучше не эксплуатировать, этот двигатель, у кого есть. Потому что контрактный такой мотор брать смысла нет. И снять там будет то же самое. Только единственная расточка или гильзовка. Ну, я говорю, как бы после расточки как бы не было таких случаев зафиксировано. Даже без маслофорсунок. То есть там не говорите, что дело в маслофорсунках. Я еще раз говорю вам, 4B11 сделан без маслофорсунок. Мне кажется, это все-таки качество деталей зависит, наверное, скорее всего. Ну, может, прошивка тоже влияет на этот двигатель. А так, в основном, наверное, где-то есть какой-то просчет. В общем, никто так и не доказал ничего, почему их задирает. На Кретах стоят моторы уже другие немножко. Так что около Крета 2 литра. Там вроде таких проблем нет. Там у него у мотора, по-моему, индекс даже другой на Крете. Там кто-то даже по сотке уже накатал. Даже больше Крета. Там G4MA, по-моему, мотор называется. Ну, пока вроде никто не жаловался. Вот. Так что вот такие вот мысли. Не мои, конечно. Мысли общие. Наши, кто сталкивался с этими проблемами и столкнулся по сей день еще. Вот такие как бы рассуждения и рекомендации. Все, всем спасибо. Вытри слезы, отдохни немного. Я русская